Казахстанские сенаторы просят правительство обратить внимание на трансплантологию. В стране есть профессионалы своего дела, однако органов не хватает, из-за чего ежегодно почти 300 человек умирают, не дожидаясь своего донора. Вот что сообщила сенатор Аль-Назарова, кстати, медик по образованию. Несовершенство нормативно-правовой базы донорства у детей вынуждает родителей обращаться за помощью в зарубежные клиники. Так, из 7 детей с хронической сердечной недостаточностью, которые находились на механической поддержке кровообращения, только одному ребенку была проведена трансплантация сердца в Индии. Остальные пациенты в ожидании операции вынуждены жить годами в странах, где разрешена пересадка органа иностранным гражданам. Маленькой жительнице Туркестана Жизель Урисбаевой тоже искали донора за рубежом. Нашли, к счастью, нашли в Индии. Там же и провели операцию, после которой ребенка ждала следующая уже на родине. Жизель стала первой жительницей нашей страны, которой установили искусственный левый желудочек. Провел эту операцию казахстанский кардиохирург Юрий Пя. Меня зовут Жизель. Я первый ребенок в Казахстане, которому поставили аппарат, помогающий сердцу работать. И это поставил Юрий Пя. До этого не знали, что такое кардиомиопатия, что такое опасность, что такая серьезная болезнь. Это было в 2016 году. Я приехала в Астану в очень тяжелом состоянии. Нам предложили этот аппарат, и мы то согласны, то не согласны. Конечно, было на согласие. Давать согласие очень трудно в связи с болезнью дочери, как она страдала каждый день. И мы согласились с ней, что будем делать эту операцию благодаря Юрию Владимировичу Пя и его команде. И ведь что важно, то, на что обратили внимание и сенаторы. Казахстанцам повезло, что в нашей стране есть высококвалифицированные специалисты. Это они каждый день спасают жизни. И это о них очень сложно говорить без пиетета, просто потому что пиетет здесь как нельзя уместен. В этом году, например, исполнилось 10 лет Национальному научному кардиохирургическому центру в столице. Десятки успешных операций по трансплантации сердца, легких. Но так было не всегда, рассказывает Аружан Сайн. С 2006 года наш фонд помогает детям, диагнозы которых неизлечимы в Казахстане. И вот до 2012 года самым массовым диагнозом по обращению в фонд это был врожденный порок сердца. И из порядка в то время 3,5 тысяч детей, которые рождались с этим пороком, 85% до года не доживали, потому что этим детям нужны были операции в неонатальном младенческом возрасте. Мы отправляли детей в Россию, в Турцию, в Украину. То есть у нас шел очень большой поток. И в тот момент мы познакомились с Юрием Владимировичем Пя, который очень долгое время работал за границей. То он говорит, знаешь, дети выросли. Говорит, и в какой-то момент, говорит, вот я понял, что у меня на родине, когда стал узнавать, как развивается кардиохирургия, дети умирают и люди от того, что я делаю своими руками. И мы с женой приняли решение вернуться. Вот. Он тогда работал в ННМЦ, и он начал оперировать маленьких детей на базе вот этой взрослой больницы. Вот. Мы с ним познакомились в тот момент, когда один ребенок поехал в Астану, значит, там что-то не было возможности сделать операцию, вернулся. Второй раз поехал, снова вынужден был вернуться. И я звонила Юрию Владимировичу, говорю, а как так? Вы нам скажите, если нужно, мы его тогда отправим в Москву или в Томск, или в Новосибирск, или куда-то, если ему нужно срочно. И Юрий Владимирович говорит, ты знаешь, говорит, мне купили расходники, которые я не могу ставить детям. Я распилю ребра, вскрою грудную клетку, поставлю. Это, говорит, он перестанет работать через 3 года, мне через 3 года снова то же самое делать и подвергать ребенка такой сложнейшей операции. Пусть мне купят то, что нужно. Это дети, это люди. Нужно покупать, есть на рынке высокого качества эти все материалы.
У него прекрасная команда, вообще великолепные ребята, тогда молодые, сейчас они уже, конечно, как бы состоявшиеся профессионалы высочайшего класса. Вот. Они приезжали в Алматы и объезжали регионы, отбирали детей, проводили консультации, которым нужны операции. Вот. Но каждые 3 месяца он подавал в Министерство здравоохранения программу развития неонатальной кардиохирургии. И вот в 2010 году меня пригласили на встречу к Октем Шуага, к Нурсултану Абишевичу в честь 8 марта. Вот, и на этой встрече я Нурсултану Абишевичу подняла все эти 3 проблемы. Я очень благодарна, он поддержал. Тогда Национальный научный центр кардиохирургии были только стены, даже крыши не было. Вот, и с нуля он со своей командой поднял клинику, которая сегодня входит в 20 лучших клиник мира. Они делают уникальнейшие операции, и там же запустилось как раз отделение детская кардиохирургии новорожденных. С 2012 года они начали оперировать.